Так, мужички, тема сегодняшнего дня — сиденье. Сиденье от BMW E38. Частая проблема в этих сиденьях — это вот эта пластиковая деталь сбоку на седухе обламывается от того, что там уже дикие кабаны сидели на этом сиденье, обвалили вот этот вот боковой край. Что я придумал в этом случае? Я разобрал два сиденья. Ёп его мать. Наступил, представляете? Да. Какая? Снимай. Ну давай. Но это не подогрев сидухи, Саша. Это датчик сидения для подушки. И это подогрев же. Нет, подогрев стоит вот здесь. Вот кожанка с водительского сиденья. Ага. Вот подогрев. А на Hyundai, короче, было по-другому вообще. Я располосовал тоже эту Короче, седуху. Саша, помнишь, эта проблема? Вот. Ломка. Обвисший Да. бок. Да. Я разобрал два сиденья. Угу. Вот второе. Ага. Вот раз, вон два. И. Вот. Я вообще хотел просто поменять. Вот Ага. Эти жопы, да? жопки хотел просто Жопки хотел заменить местами. И всё. Ну, не Но тут-то. Мы так и знали, но не тут-то было. А на пассажирском сиденье стоит вот эта шляпа. Это именно присутствие пассажира. Да. Датчик. А на водительском нет его. И мне пришлось расчехлить полностью все сиденья. Угу. А Снять дырки эти вот все эти вот, ну, там вот эти вот, все подходит? Сами, аналогично. Ага, вот BMW, ты взаимозаменяемая, да? Короче, аналогичная ситуация. Все дырки четко, у нас все. попадают. Все прорезано, все сделано. Но. Но я не ожидал, что придется расчехлять полностью все это. Вот к чему велось Да. все это. Чтобы достать вот этот вот датчик, вот, который будет вот тут вот приклеенный. Вот так он там будет приклеен. Жопа называется, датчик жопы. Да. Вот из-за него пришлось разобрать сиденье. Ну, расчехлить. Ну, я А понял. это я уже вот зачехлил все. Ну, очень круто сделано, мне нравится. Такие здесь все прорезиненное какое-то. Все, у меня теперь получился вот это. Слушай, а добавить нельзя опять? Что Ну, добавить? поролон, чтоб. А, теперь это там, получается, сторона вот эта будет, да? Да. Ага. А тут этот поролон, ну, Целый, да? целый, да. И ты просто поменял. Вот Я такой понял. ремонт сиденья небольшой будет у нас. Да. Чтобы оно казалось, ну, оно красивое. такое. И вот Опа. пластиковая Ага. деталь Сделано, восстановлено. восстановлена. Ага, нас видно в отражении, так четко я вижу. Спалимся. Ну, неплохо. Реставрация продолжается. Так, ну вот. Все, что получилось у нас. Кругленький такой.